Цель данных месячников ⁇ это доведение до сведения граждан о том, что оружие, которое хранится у них незаконно оружие, которое, на которое отсутствует разрешение. В, данный, в период проведения данной акции есть возможность его последующей регистрации на свое имя и уже обладать его обладать его на законных основаниях. Потому что все мы знаем, что наличие незарегистрированного оружия, естественно, влечет за собой, во-первых, правовые последствия негативные для обладателя таких вида вооружения. Ну и в том числе оно несет негативные, негативные последствия для окружающих лиц, которые знают о том, что в данном доме, в данной квартире есть какие-то предметы, которые хранятся не в соответствии с установленными правилами. И естественно, могут нанести вред окружающим просто из-за незнания правил обращения с ними.